Почему птицы не любят кукушек? Да потому что они подкладывают свои яйца в чужие гнезда, снеся яйцо, кукушка в клюве или лапках переносит и кладет его в чужое гнездо, приемные родители кормят и защищают птенца, а через месяц он вырастает и улетает от них. За лето кукушка подбрасывает не менее 10 своих яиц и никогда к ним больше не возвращается. Кстати, в честь нее люди называют кукушкой мать, бросившую своих детей или не заботящаяся о них.